программа «Изгибы», и я ее ведущий Александр Изуверков. Беларусь была шокирована победой Юрия Демидовича в отборе на детское Евровидение. Никому не известно, что и кому продал Юра за эту победу. Но мы попробуем узнать мнение об этом у победительницы детского Евровидения какого-то там года Ксении Ситник. Ксении Ситник. Судя по всему, Ксюша пришла на передачу со своим отцом. Папаша, вы не могли бы позвать дочурку? Дочку позовите свою. Мужик! Я леди! Понял. Ксюша, так а что с вами случилось? Расскажите нам. Ну, вы понимаете, когда Юра, он выиграл этот отборочный тур, я поняла, что мое творчество, оно не востребовано. И я решила поменять, так сказать, амплуа и стать классической певицей. Моими кумирами стали Монсеррат Кабалье, Паваротти. И я в стремлении к ним начала набирать немножко, массу. Вот один минус — гормоны, видите, немножко. Скажите, в связи с этим, какие у вас планы? Планов громадье. Например, я бы очень хотела Баскову вточить ему, чтобы он понял, кто главный на этой сцене. Понятно. А что вы хотели сказать или пожелать Юрию Демидовичу? Юре я не хочу ничего сказать, я ему хочу спеть. Пожалуйста. Вашу любимую, мою известную. О, вместе мы большая сила. О, спонсор моего выступления. О, Несвежский мясокомбинат. Набери нас. Спасибо, Ксюша. Вы можете присаживаться и набирать массу. Дальше. Спасибо. У меня шаль спал. Шаль надо? Ничего. И теперь следующий гость нашей передачи. Это очень занятой человек. Говорят, он дает сейчас по 170 концертов в день. Встречайте, Александр Рыбак. Александр, проснитесь. Вы на передаче, Александр. Александр, сумма гонорара 150 тысяч. Белорусских рублей. Скажите, Александр, что бы вы хотели пожелать Юрию Демидовичу? Ну, в общем-то, понятно. Понимаете, уважаемые зрители, Александр был членом жюри на конкурсе «Мисс Интерконтиненталь 2009», и участницы конкурса его немного подзатаскали. Спасибо, Александр. Садитесь, присаживайтесь. Ну что же, а сейчас настало время пригласить на эту сцену самого Юрия Демидовича. О вас многие говорят. Я, конечно, не верю, но вы не обижайтесь так. Знаете, чем черт не шутит, на всякий случай я мел с собой взял. Смешной утик. Значит, действует. Ну что, Александр, может быть, вы нам сразу споете? Давайте. Давайте. На самом деле Юра еще ребенок и поет под фонограмму. Но сейчас мы не выключаем микрофон и послушаем, что же он все-таки там говорит. Так, а что ж ты петь-то? Слова-то там какие? Ну эту лабуду, Сатис, я помню. А дальше стыдно-то как, боже мой. Я-то слов не помню. Ну что отвернулся? Вы что делаете, придурки? Как я вас учил? Давайте как действовать, давайте так. О, а ну, пошли. Так, а я что буду делать? Мне что делать? Давайте я прыгну как Билан, да? Так, а дальше. Мой
понимать. Вот Юра, вот ты Юра, а я кролик. Ну что я тебе, ну что я тебе плохого сделал, а? Ну что? Вот возьмем песню, да, текст песни. Что там в этой песне, а? На скрипке играет. Ну какой из меня скрипач? На скрипке играет, вон, рыбак играет. Спасибо, спасибо. Да. В белорусских рублях. Так, дальше. Идем дальше. Что там? Латынь изучают. Латынь изучают. Ну, посмотри, где я, а где латынь. Латынь должен изучать человек умный, интеллигентный. Ну, посмотрите, человек умный, интеллигентный. Да и к тому же на Жигемона Первого, второго похож, а? Вообще-то я похож на Жремонта третьего вазу. Да не важно. На вас он похож. Ты вон вокруг себя нолик рисовал только что. И чем? Мелом рисовал. Ой, и теперь о главном. Пойдем по матери. Маму кто вспоминает? А маме скучает? А маме скучает, Ксюша наша скучает. Хотя, судя по Ксюше, она по ремню скучает. А если посмотреть на лицо Ксюши, то и по бритве. Так. Вот. А я просто кролик. Даже не волшебный. Уважаемые телезрители, время нашей передачи подошло к концу. Все счастливы. Животное обрело своего хозяина. Александр Рыбак удочку, Ксюша Ситник бритву. Но, Беларусь победитель Евровидения. Но к чему же все это? К чему же все это? Берегите животных.